вами я, Порасту, вы на канале Порасту. Сегодня я вам покажу мою табалапку, но не простую табалапку, а новогоднюю. Вот такая у нас табалапочка, очень красивая. Зеленый как будет? Green. А вот белый будет white. Вот такая очень красивая. Ну давайте распаковывать. О, она тут уже открыта. Вот этот мех возьмем. Вот такая зелененькая табалапочка. Вау! На ощупь как будто что-то очень мягкое, и подушка очень напоминает. Тапа-тапа-ла-паркер. Вот такая у нас красивая. Тут очень много блесток, звездочки, бабочки, круги, елка даже есть. И даже сама лапка. Вот тут так приклеим. Очень она мягкая и очень липкая. Вот такая. Так много блесток. Еще смешной звук издает. Очень мне нравится. Вот такая красивая лапочка. Давайте ее измазаем блестками ее. Так вот. Вот блесток нет. Вот появляется. Так много блесток. Смотрите. Вот такие большущие круги. И где-то здесь я видела елку. Вот она. Блестящая елочка. Мне очень нравится эта табалапка, потому что она новогодняя и зеленая, как Новый год. Типа вот это снег. Мне очень она нравится. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. А с вами была я, Порасту.